Всем доброй ночи. Вот у нас в Мурманске вот сейчас метель. Штормовое предупреждение. Хороший хозяин не выпустит свою собаку. А дома тепло, хорошо. Это еще у меня с моей стороны, с этой... О, что полетело. Это еще спокойно. Не дует. А с другой стороны окно не откроешь так просто. Ну вот кому интересно. У кого нет таких погодных условий. Любуйтесь. Здрасте.